Профессиональные стукачи в Узбекистане и в России. Я слышал об этой штуке в России, но, честно говоря, плотно не сталкивался. Здесь это более распространено, есть толпы людей, которые на этом зарабатывают. В частности, как я уже рассказывал, здесь на каждом чеке фискальном, который вам выдают при покупке товара или услуги, есть QR-код. И если вам этот чек не выдали, вот эти самые так называемые профессиональные стукачи могут написать, есть специальный портал, могут написать туда жалобу. И если по этой жалобе придет проверка из налоговой инспекции, накрячут бизнес, соответственно, 20% от суммы штрафа идет вот этому профессиональному стукачу. И по некоторым данным, не знаю, правда это или нет, 30% идет налоговому инспектору, который этот штраф выписал. Таким образом, государство пытается вывести бизнес из тени, что раньше было здесь активно, здесь 90-95% бизнеса находилось в серой или в темной зоне.